song because you are very great, guys. Thank you for all the support. Alessandro Di Virgilio in guitar. Our guitar hero. Luca Curcio, double bass, king of groove. Dario Perlucchi on drum. Okay, thank you very much. We play for you now one of the extremely difficult song in Gypsy Jazz tradition. This song was written by Django Reinhardt for his brother. His brother was named Joseph, was a strange guy. So this is I think, maybe one of the fastest songs in Gypsy Jazz tradition. We'll try to play it with as much as possible. So, Joseph. А сейчас мы сыграем для вас последнюю композицию. Она экстремально сложная. Это одна из самых быстрых композиций в стиле джаз-мануш. Джанго Рейнхард написал ее специально для своего брата Джозефа, который был немножко странным, если не сказать больше. И вот, мы попробуем сыграть ее в максимально быстром темпе, в котором только можем, а вы нас обязательно поддержите. Композиция называется «Джозеф, Джозеф».